Однажды вы решите отправиться в путешествие и выберете для этого юго-восточное направление от Харькова, то проехав 120 километров вы непременно окажетесь в Купинске. Этот гостеприимный, солнечный, утопающий в зелени уютный город был основан еще в 1655 году как только его не именовали, и Купчинкой, и Купинкой, Купецким и Купчинском. А с 1765 года высочайшим повелением самой императрицы Екатерины II он был назван Купинском. Но при любом названии, в разные времена, этот город невозможно представить без базаров, Несколько столетий тому назад они назывались ярмарками и проводились два раза в год. А с 1779 года количество ярмарок в Купенске увеличилось в несколько раз. И приезжали сюда купцы из Харькова, Белгорода и Изюма. Торговали разными материями, китайками, сицами, посудой, виноградными винами, наливками, медом и пивом, овощами и фруктами. За столетие, конечно же, базарная площадь изменилась. Изменилась она только внешне, но здесь по-прежнему рады покупателю. Многочисленные продавцы буквально на перебой предлагают свой товар каждый день. А чуть севернее базарной площади на значительной возвышенности расположена еще одна площадь известная всем купенчанам, а также гостям города, как площадь Ленина. Именно отсюда, с площади Ленина, открывается прекрасный вид на город, на его окрестности, на реку Оскол. Глядя на все это великолепие, сразу понимаешь, почему это именно здесь. В 17 веке была построена первая крепость с земляным валом и семью бастионами. Это довольно грозное сооружение находилось вот на этой самой возвышенности. Защищала крепость жителей Слободы от нападений врагов и выглядела она приблизительно вот так. Кстати, прекрасную панораму древней крепости можно воочию увидеть в Купинском краеведческом музее. Здесь же в экспозиции музея представлены многочисленные уникальные документы, фотографии, макеты и репродукции, свидетельствующие о ярких страницах в истории города и края, рассказывающие о знаменитых людях Купенщины, создававших эту историю, о событиях, происходивших когда-то здесь. Изменить их, увы, нельзя, забыть тоже невозможно. Кстати, здание Кровического музея находится тоже в историческом месте. Напротив здания музея в 1822 году был освящен соборный храм Покрова Пресвятой Богородицы. Сегодня здесь, как вы видите, возвышается грандиозное сооружение времен развитого социализма. А храм, по красоте и великолепию сравнимый с Благовещенским собором в Харькове, был взорван в 1932 году. И сохранилось только здание духовного училища. Сейчас в нем находится типография. Собору Покрова Пресвятой Богородицы, увы, не удалось уцелеть. В годы советской власти предпринимались попытки разрушить еще одно уникальное сооружение – Николаевский храм. В 1705 году во имя святого Николая Чудотворца была освящена эта церковь. В течение какого-то времени она была соборной и в плане города Купенска, утвержденном Екатериной II, Николаевская церковь обозначена именно как соборная. В 30-е годы 20-го столетия были разрушены ее купола и кресты, и только в 1991 году церковь Святого Николая в центре Купенска была отреставрирована. Но не только удивительными церквями привлекает туристов Купенщина. Многое в этом чудесном уголке Слобожанщины связано с выдающимися людьми. В селе Кусынка, например, вам расскажут об украинском философе, поэте и музыканте Григории Сковороде. Путешествующий философ пришел в Гусынку, вспомнив о приглашении своего друга, помещика Алексея Сашальского. Любимым местом пребывания поэта-философа была пасека в лесу неподалеку от села Гусынка. Именно здесь Григория Сковороду нашел в гонец императрицы Екатерины II, доставивший приглашение царицы служить при ее дворе. На это Сковорода ответил стихами «Мне моя свирель и овца дороже царского дворца». А в серии «Колесниковка» и сегодня живут родные и друзья еще одного выдающегося человека, нашего современника Николая Сергеевича Сидристова. Этот всемирно известный создатель художественных и технических миниатюр, в частности действующего электродвигателя размером всего лишь со спичечную головку, ныне живет в Киеве, но его земляки, его родственники поведают вам много интересного о жизни выдающегося мастера. А чуть южнее Колесниковки, на высоком правом берегу Краснооскольского водохранилища, уютно расположилось еще одно село – Сеньково. Здесь в гостях у своего друга, местного врача Масловского, часто бывал известный украинский писатель-юморист Остап Вишня – Наблюдения за местными жителями послужили материалом для написания им целого ряда юмористических рассказов, в частности таких как "Скорякухаю на озере", "Сом" и других. Они пополнили сборник "Вышневи усмешки". Да и стоит и удивляться вдохновению, посещавшему Остапа Вишню. Природа этого удивительного края способна практически каждого сделать поэтом или писателем художникам или музыкантом. Не удивляйтесь, если побывав на Краснооскольском водохранилище и вы вдруг откроете у себя неведомые ранее таланты. Кстати, обратите внимание на небольшую справку. Оскол – главная водная артерия Купенщины и берет свое начало в Курской области России, а впадает он. В Северский Донец, где-то в районе Изюма. Длина реки в пределах Купинского района 49 километров, включая и часть Красноскольского водохранилища. А площадь этого водохранилища 4832 гектара. Его вершина, кстати, почти достигает центра города Купинска. море воды и солнца, рыба, волны и яхты, золотой песок, яркие лилии, веселый задорный смех купающихся детей – все это наполняет желанием жить и радоваться жизни. Возможно, этим объясняется нескончаемый поток желающих отдохнуть на берегах Красноскольского водохранилища. И ежегодно тысячи харьковчан, луганчан, жителей Донецка укрепляют свое здоровье здесь, на берегах реки Оскол и Краснооскольского водохранилища. Они приезжают сюда семьями. Здесь же, в Сеньково, находится и прекрасный яхт-клуб. Так что и у детей, и у их пап и мам есть уникальная возможность не только увидеть, потрогать руками красавицы яхты, но и научиться управлять ими, выходя на водные глади рукотворного моря. Красавец флагман красноскольского водохранилища Петр I. Он способен вместить сразу до 40 человек. Тут есть все. И двухместные каюты, и камбус, и кают компании. Кстати, Петр I совершает круизы по водным просторам красноскольского водохранилища. с уверенностью сказать о том, что Купенск давно превратился в курортный город. Чистый воздух, теплая вода, золотой песок. Вот, пожалуй, и все, что нужно человеку для прекрасного полноценного отдыха. Стоит ли удивляться тому, что ежегодно тысячи отпускников устремляются не на Черноморское побережье Кавказа и Крыма? а отдают предпочтение замечательному отдыху на берегах Краснооскольского водохранилища. Прекрасные панорамы, замечательные пляжи удивят вас, согласны, но еще больше вы поразитесь уютным кафе, баром и рестораном. Купенска с европейским сервисом и прекрасной кухней. Если вы не верите всему увиденному и услышанному, ну что ж, вам остается только одно – приехать и лично проверить. Знаете, тот, кто однажды побывал здесь, в Купинске, наверняка мечтает о следующей встрече с этим прекрасным городом. Городом солнца, тепла, воды и зеленых аллей.